Рабочий день мой начинается просто. Я сначала планирую, что буду делать весь день. Дальше спокойно иду по плану и так, вплоть до следующего дня. В моей работе мне нравится постоянное самосовершенствование. Я общаюсь на объектах с большим количеством разных людей. То есть у меня бывают, возникают вопросы, каждый раз нестандартные. И мне их приходится решать. Всегда очень нравится, когда все это получается и оно работает. Монтажные проекты идут вплоть от небольших холодильных камер до огромных магазинов. Наподобие Ашана, Чудо-Маркета. Это... Мне больше нравится постоянно менять место работы. То есть я приехал на один объект, на второй, на третий. То есть смена обстановки постоянная. Плюс решать какие-то задачи, делать что-то своими руками.